Я живу в 5-этажном блочном доме, хрущевке. Вечером слышу громкий свист в ванной комнате. Он не дает мне спать. 2 дня, свист громкий, как будто сверчок. Туалет с ванной смежный. Резко открываю дверь и включаю свет. Смотрю на него, он на меня. На сливной трубе сидит человечек высотой приблизительно 15 сантиметров, покрытый редкими длинными волосами, с большими круглыми глазами почти во все лицо. Цвет кожи серый, лицо старческое, морщинистое, на вид лет 300. От такой неожиданности он и я испугались. Я вышел, и больше я его не видел, и свиста тоже не было. Это все правда.